9 марта – день рождения великого украинского поэта Тараса Шевченко. По поводу 198-летия провели торжественный митинг у памятника главному Кобзарю. Когда-то по его кобзарю учились читать в большинстве сел, а заповит знали на память. Сегодня его именем называют улицы, университеты и одну из кавказских вершин. А портрет печатают на деньгах и монетах. Считают, Шевченко актуален не только для своего времени, но и сегодняшнего поколения. Поэтому возле памятника собираются не только почтить память, почувствовать слово поэта-пророка. Любой вирш его, любую строку брать, читать, и мы, как вроде Сегодня бачим Его пророче слово и заповедь на завтрашний день. В районе имени Главного Украинского Пророка считают становятся центром национально-культурного возрождения и не только из-за памятника. Більше і більше звертаємося до е, нашого народного, нашого надбання і е, створюються нові гуртки і центри е, юнацької творчості. 24 года в крепостничестве, 10 ссылки, остальные из 47 лет жизни под присмотром жандармов. Представители власти от торжественных речей воздерживаются, прислушиваются к словам поэта, вместе с представителями трудовых коллективов и общественных организаций возлагают святых монументу, уверены, то, что напророчил Кабзарь в свое время, еще сбудется.